Александр Галич, «Кадиш». Эта поэма посвящена памяти выдающегося польского писателя, врача и педагога Януша Корчика, погибшего вместе со своими воспитанниками из Варшавского дома сирот в лагере уничтожения Треблинка. Как я устал повторять бесконечно все то же и то же, падать и вновь на своя возвращаться круги. Я не умею молиться, прости меня, Господи Боже. Я не умею молиться, прости меня и помоги. А по вечерам все так же играет музыка, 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 как ни в чем не бывало. Пум-пум-пум-пум-пум. Сен-Луи-блюз, ты во мне, как боль, как ожог. Сен-Луи-блюз, захлебывается рожок. А вы сидите и слушаете, и с меня не сводите глаз. Вы платите деньги и слушаете, и с меня не сводите глаз. Вы жрете, пьете и слушаете, и с меня не сводите глаз. И поет мой рожок про дерево, на котором я вздерну вас. Дас, дас, я никому не желаю зла, не умею, просто не знаю, как это делается. Януш Корчик, последняя страница из дневника. Уходят из Варшавы поезда, и все пустее гетто, все темней. Горит в окне чердачная звезда, гудят всю ночь, прощаясь поезда, и я прощаюсь с памятью своей. Цыган был вор, цыган был врун, и тем милей вдвойне. Он трогал семь певучих струн и улыбался мне. И говорил: учи, сынок, учи цыганский счет. Семь дней недели создал Бог, семь струн гитары черт. И он ведется неспроста, тот хитрый счет пойми. Ведь даже радуга и та из тех же, из семи цветов. Осенней медью города полен, и я хранитель всех его чудес. Я неразменным одарен рублем, мне ровно дважды семь. И я влюблен во всех дурнушек и во всех принцесс. Осени меня своим крылом, город детства с тайнами неназванными. Счастлив я, что и в беде, и в праздновании был слугой твоим и королем. Я старался сделать все, что мог, не просил судьбу ни разу. Высвободи. И скажу на самой смертной исповеди, если есть на свете детский Бог. Все я, Боже, получил сполна. Где, в которой расписаться ведомости? Об одном прошу, спаси от ненависти. Мне не причитается она. И вот я врач, и вот военный год. Мне 5-7. А веку 7-2. В обозе госпитальном кровь и пот, и кто-то ночью бредит и поет печальные и странные слова. Гори, гори, моя звезда, звезда любви приветная. Ты у меня одна заветная, другой не будет никогда. Ты у меня одна заветная, другой не будет. Ах, какая в тот день приключилась беда. По дороге затопленной по лесу, чтоб проститься со мною, с чужим навсегда, ты прошла приграничную полосу. И могли ли мы знать в том году роковом, что беда обернется пощадою? Полинялое знамя пустым рукавом над платформой качалось дощатою. Наступила внезапно чужая зима, и чужая, и все-таки близкая. Шла французская фильма в дряном синема.
Барахло торговали, австрийское, понукали извозчики, дохлых коняк, и в кафе, заколоченном наглухо, мы с тобою сидели и пили коньяк, и жевали засохшее яблоко, и в молчании мы знали про нашу беду, и надеждой не тешились гиблою, и в молчании мы пили за эту звезду, что печально горит над могилою. Подули я, ты над могилою, гори, сияй, моя звезда. Уходят из Варшавы поезда, и скоро наш черед, как ни крути. Ну что ж, гори, гори, моя звезда, моя шестиконечная звезда. Гори на рукаве и на груди. Окликнет эхо давним прозвищем, и ляжет снег покровом пряничным, когда я снова стану маленьким, а мир опять большим и праздничным, когда я снова стану облаком, когда я снова стану зябликом, когда я снова стану маленьким, и мир опять запахнет яблоком. Меня снесут с крылечка сонного, и я проснусь от крика санного, когда я снова стану маленьким, и мир чудес открою заново. Когда я снова стану облаком, когда я снова стану зябликом, когда я снова стану маленьким, и мир опять запахнет яблоком. Звезда в окне и на груди звезда, и не поймешь, которая ясней. И я устал. И видно, неспроста гудят всю ночь, качаясь поезда, и я прощаюсь с памятью своей. А еще в доме сирот была девочка Натя. После тяжелой болезни она не могла ходить, но зато очень здорово рисовала и сочиняла всякие песенки. Вот одна из них. Я кораблик клеила из цветной бумаги, из коры клевера, с клевером на флаге. Он зеленый, розовый, он смолистых каплях, клеверный, березовый. Славный мой кораблик, славный мой кораблик. Но когда забулькают ручейки весенние дальнею дорогой синевой морской, поплывет кораблик мой к острову спасения, где ни воин, ни выстрела, солнце и покой. Я кораблик ладила, пела, словно зяблик. Зря я время тратила, сгинул мой кораблик. Не в грозовом отблеске, в буре, урагане, попросту при обыске смяли сапогами, смяли сапогами. Но когда забулькают ручейки весенние, в облаках приветственно протрубит журавль, к солнечному берегу, к острову спасения, чей-то обязательно доплывет корабль. Когда вы будете вспоминать имена героев, не забудьте, пожалуйста, я очень прошу вас, не забудьте Петра Залевского, бывшего гренадера, инвалида войны, служившего сторожем в нашем доме сирот и убитого польскими полицаями во дворе осенью 42-го года. Он убирал наш бедный двор, когда они пришли, и странен был их разговор, как на краю земли, как разговору той черты, где только нет и да. Они ему сказали: ты, а ну иди сюда. Они сказали: ты поляк? И он сказал: поляк. Ну что ж, спросили, как же так?
И он ответил так: «Ну ты ж, культяпый, хочешь жить? Зачем же, черт возьми, ты в гетто нянчишься, как жид, с жидовскими детьми? К чему, сказали, трам-там-там, чему такая спесь? Пойми, сказали, Польша там!» А он ответил: «Здесь, и здесь она, и там она. Она везде одна, моя прекрасная страна, несчастная страна». И вновь спросили: «Ты поляк?» И он сказал: «Поляк». «Ну что ж, сказали, значит так». И он сказал: «Ну так». «Ну что ж, сказали, кончен бал, скомандовали пли». Но прежде чем он сам упал, упали костыли. Но прежде чем пришли покой и сон и тишина, он помахать успел рукой, глядящим из окна. «Вот дай мне Бог конец такой, всю боль испив до дна, в свой смертный миг махнуть рукой, глядящим из окна». А потом наступил такой день, когда дому сирот, детям и воспитателям было приказано явиться с вещами на Умшляхплац, так при немцах называлась площадь у главного вокзала. Эшелон уходит ровно в полночь. Паровоз-балбес пыхтит шалом. На перроне строем стала сволочь. Сволочь провожает эшелон. Эшелон уходит ровно в полночь. Эшелон уходит прямо в рай. Как мечтает поскорее сволочь доложить, что Польша юденфрай. Юденфрай, Варшава, Познань, Краков, весь протекторат из края в край, в черной чертовне паучьих знаков, ныне и навеки. Юденфрай! А на Умшляхплаце у вокзала гетто ждет устало свой черед. И звучит последняя осанна лаем полицая: «Дом сирот!» Шевелит губами переводчик, горло пересохло, грудь в тисках. Но уже поднялся старый корчик с девочкой Унатей на руках. Знаменосец, козырек заломом, чубчик вьется, словно завитой, и горит на знамени зеленом клевер, клевер, клевер золотой. Два гарниста поднимают трубы, знаменосец выпрямил древко, детские обветренные губы запевают грозно и легко. Наш славный поход начинается просто от старого места до Гданьского моста. И дальше из песней построюсь по росту к варшавским предместьям, по Гданьскому мосту, по Гданьскому мосту. По улицам Гданьска, по улицам Гданьска шагают девчонки Марыся и Дася. Там маленький Боля, а рыженький Боля застыл изумленно у края прибоя. У края пахнет морем теплым и соленым, вечным морем и людской тщетой. И горит над знамени зеленым клевер, клевер, клевер золотой. Мы шагаем, мы идем по четверо рядами сквозь кордон эсэсовских ворон. Дальше, дальше начинается предание. Дальше мы выходим на перрон. Бежит за мною переводчик, робко прикасается к плечу. Вам разрешено остаться, корчик, если верить сказке. Я молчу. К поезду, к чугунному парому. Я веду детей, как на урок. Надо вдоль вагонов по перрону, вдоль, а мы шагаем поперек. Рваными ботинками бряцая, мы идем не вдоль, а поперек. И берут, смешавшись, полицаи кожаной рукой под козырек. И смолкает плач в аду вагонном. И над всей вокзальной маятой пламенем на знамени зеленом клевер, клевер, клевер золотой. Может, в жизни было по-другому, только эта сказка вам не врет. К своему последнему вагону, к своему чистилищу вагону, к пахнущему хлоркою вагону с песнею
подходит дом сирот. По улицам Лодзи, по улицам Лодзи шагают ужасно почтенные гости. Шагают мальчишки, шагают девчонки, идут в дуделки и крутят трещотки, и крутят трещотки. Ведут нас дороги и шляхи, и тракты, снега закопаны, где синие Татры. На белой вершине зеленое знамя, и вся наша медная Польша под нами, вся Польша. И тут кто-то не выдержал, дал сигнал к отправлению, эшелон Варшава-Треблинка задолго до назначенного времени, случай для немцев почти невероятный, отправился в путь. Вот и кончена песня, вот и смолкли трещотки, вот и скорчилось небо, переплете решетки, и державе своей под вагонную тряску сочиняет король угомонную сказку. Итак, начнем, благословясь. 100 лет тому назад в своем дворце неряха князь развел везде такую грязь, что был и сам не рад. И как-то очень рассердясь, призвал он маляра. А не пора ли, молвил князь, закрасить краской эту грязь? Маляр сказал: пора, давно пора, вельможный князь, давным-давно пора. И стала грязно-белой грязь, и стала грязно-желтой грязь, и стала грязно-синей грязь под кистью маляра. А потому что грязь есть грязь, в какой-то цвет ее не красить. Ох, не кстати была эта сказка, не кстати, и молчит моя детская чудо-держава. А потом неожиданно голосом Нати не в попад говорит: до свидания, Варшава. И сейчас же, подобно лесному пожару, из вагона в вагон, из состава к составу застучали сердца. Мы вернемся в Варшаву, мы вернемся, вернемся, вернемся в Варшаву. По вагонам, подобно лесному пожару, из вагона в вагон, из состава к составу, как присяга гремит. Мы вернемся в Варшаву, мы вернемся, вернемся, вернемся в Варшаву. Пусть мы дымом и стаем над газовым пеклом, пусть сердца превратятся в горючую лаву, но водой, но травою, но ветром, но пеплом. Мы вернемся, вернемся, вернемся в Варшаву. А мне-то, а мне что делать? И так мое сердце в клочьях. Я в том же трясусь в вагоне, и в том же горю в пожаре. Но из года 70-го я очень прошу вас, пан Корчик, не возвращайтесь. Вам будет стыдно в этой Варшаве. Землю отмыли добела, нету ни рвов, ни кочек. Гранитные обелиски твердят о бессмертной славе, но слезы и кровь забыты. Поймите это, пан Корчик, не возвращайтесь, вам страшно будет в этой Варшаве. Дали зрелище хлеба, взяли Вислу и Татры, землю, море и небо, все, мол, наше. А так ли? Дня осеннего пряжа с вечным зовом кукушки ваше? Врете, не ваше. Это осень Костюшки. Небо, пепли и сажи от фабричного дыма ваше? Врете, не ваше. Это небо Тувима. Сосен гордые стражи там над Балтикой пенной ваше? Врете, не ваше. Это сосны Шопена. Беды плодятся весело. Радость в слезах и в корчах. И много ли мы видели радости на маленьком нашем шаре? Не возвращайтесь в Варшаву. Я очень прошу вас, пан Корчик, вы будете чужеземцем в вашей родной Варшаве. Поясничают гомункулусы.
Геройские рожи корчат, рвется к нечистой власти орава нечистой швали. Не возвращайтесь в Варшаву, я очень прошу вас, пан Корчик, не возвращайтесь. Вам нечего делать в этой Варшаве, где по вечерам все так же играет музыка, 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 как ни в чем не бывало. Сен-Луи блюз, ты во мне как боль, как ожог. Сен-Луи блюз, захлебывается рожок. На пластинках моно и стерео горячей признанья в любви поет мой рожок про дерево там, на родине Сен-Луи. На земле моей отчей выстрелы пыльной ночью, все бах да бах, но гоните монету, мистеры, и за выпивку, и за баб. А еще, ну, прямо комедия, а еще за вами должок. Выкладывайте последнее за то, что поет рожок. А вы сидите и слушаете, и с меня не сводите глаз. Вы платите деньги и слушаете, и с меня не сводите глаз. Вы жрете, пьете и слушаете, и с меня не сводите глаз. И поет мой рожок про дерево, на котором я вздерну вас. Да-с, да-с, как я устал повторять бесконечно все то же и то же, падать и вновь на своя возвращаться круги. Я не умею молиться. Прости меня, Господи Боже, я не умею молиться. Прости меня и помоги. Я никому не желаю зла. Не умею. Просто не знаю, как это делается. Януш Корчик. Последняя страница из дневника. Спасибо.